Итак, Валерий Базисович, собственно, вы возглавляете отдел, который ведет борьбу с киберпреступностью. Когда вот такая служба создана в структуре Министерства внутренних дел, непосредственно в структуре Николаевского управления областного, ну и чем, собственно, вызвано появление этой службы? Реалии нашего времени, 21 век, говорят о том, что преступность начала трансформироваться и переходит больше с улиц в киберпространство. Поэтому в Министерство внутренних дел было принято решение о создании в 2012 году отдельного структурного подразделения управления по борьбе с киберпреступлениями. Соответственно, структурные подразделения были созданы и на местах. С июня 2012 года в нашем областном управлении Министерства внутренних дел функционирует наша служба. Несмотря на юный возраст, Приоритеты, которые поставлены перед нами, достаточно обширны. Это борьба с киберпреступлениями во всех ее проявлениях этой преступности. На данном этапе мы занимаемся борьбой с преступлениями, связанными с высокими информационными технологиями. То есть начиная от мошенничества в, с использованием международной системы интернет и заканчивая кардерством, так называемым, то есть борьба с подделками пластиковых карточек, их использованием нелегальным. И так далее. Это действительно так актуально сегодня? Ну, я, может, там, масштаб, Это действительно так актуально непосредственно для Николаева, Николаевской области? Я вам могу привести примеры э, статистических данных, которые на данный момент существуют в Украине. Каждый год развивается э, количество пользователей сети интернет, и на данный момент в городах с населением более 100 тысяч э, таких пользователей более 60%. Мало того, 80% жителей имеют доступ к интернету и выходят в интернет с домашних адресов то есть канули в лету э, компьютерные залы как таковые когда можно было в интернет-клубе только иметь доступ к интернету сейчас у людей у каждого 80 процентов имеют доступ к интернету у себя на дому соответственно э, люди посещая различные странички в интернете социальные сети общ, при общении э, э, совершают определенные покупки через интернет, общаются с людьми. Ну, а там, где есть общение, где есть торговля, купля-продажа, соответственно, там есть люди, которые хотят на этом нагреться. Можно какие-то примеры? Вот как это работает в сегодняшней реальной жизни? Я почему спрашиваю? Потому что я думаю, что человек, который совершает, либо совершал такого рода преступления, ну то, что называется, мы для него вряд ли что-то новое откроем. Но если мы будем говорить о том, вот, что как это работает, то мы, может быть, откроем глаза тому, кто может стать там завтра, либо послезавтра потенциальной жертвой такого преступления. О чем идет речь, когда вот мы говорим о киберпреступности? Ну, одна из самых простейших форм киберпреступления ⁇ это мошенничество в интернете. Ни для кого не секрет, сейчас стало модно покупать в интернет-магазинах. Товары, начиная от одежды и заканчивая аксессуарами, мобильными телефонами, бытовой техникой. При этом продавцы делятся на две категории. Фактически это частные лица, либо это достаточно известные интернет-магазины. Если последние работают по схеме получения денежных средств от клиента э, при просмотре уже полученного товара, то есть наложенным платежом, э, то э, частные лица на известных интернет-аукционах, соответственно, получая деньги, только потом якобы высылают товар. И зачастую в 80% случаев человек действительно получает товар, э, не всегда он того качества, которое он хотел или видел на картинке, но фактически он хотя бы его получает. А в 20% процентов случаев это просто мошенники, которые таким образом выманивают деньги у нашего населения, а люди в погоне за дешевизной, потому что, ну, опять же, ни для кого не секрет, в интернете э, товары народного потребления гораздо дешевле, чем э, в магазинах. В Только интернет-магазины, вот или интернет-торговля – это возможный объект применения, э, скажем, каких-то мошеннических действий, или еще что-то может происходить? Мошеннические действия происходят с использованием мобильной техники, по мобильным телефонам. Очень часто наши люди, особенно в последнее время, становятся жертвами так называемого мобильного мошенничества. Я, собираясь на передачу, посмотрел сводку последнюю, и мне бросилось в глаза тот факт, что из четырех фактов, зарегистрированных в области, мошенничество с использованием мобильных телефонов, один, одно преступление было доведено до конца, и человек оказался потерпевшим и понес убытки на сумму около 10 тысяч гривен. Это достаточно серьезная сумма. Да, особенно для пенсионеров. В основе своей жертвами такого мошенничества телефонного становятся пенсионного возраста граждане. А как это работает? Вот если можно, как механизм. Как, Схема... как не стать? Как не стать? Да. Схема работает следующим образом: преступники достаточно, я сказал бы, психологически подкованы, обладая определенными навыками и знаниями психики населения. Звонки осуществляются в ночное время. Обычно объектами становятся жители города Николаева пожилого возраста. указанным людям сообщается о том, что их родственник находится в милиции за совершение какого-либо преступления, ну, пытаются говорить о тяжком преступлении, либо сбил человека на автомобиле, либо э, кому-то причинил телесное повреждение. И дабы э, родственник избежал уголовной ответственности, необходимо перевести иную сумму денежных средств, э, либо пополнив счет карточками пополнения мобильных операторов, либо передав эти денежные средства подъехавшему э, посреднику. И зачастую люди верят, Передают денежные средства, либо пополняют счет, и сумма ущерба там достаточно значительная. И если благодаря той профилактической работе, которую мы проводим уже длительный период времени, из четырех сегодняшних заявлений только в одном случае действительно мошенничество было доведено до конца, а в трех случаях люди все-таки додумались перезвонить своим родственникам, узнав, что с ними все в порядке, я думаю, что именно с этим видом преступления на данный момент больше всего поражена наша область. И как показывает практика действует целая группа преступников, которые обладают необходимыми знаниями, касающимися родственников, касающимися психологии человека, и действуют, действуют таким образом, что ночью человек, не понимая иногда даже то, что то, чего происходит, попадается в их ловушку. Не, ведь на самом деле это достаточно важно. То есть мошенник заранее, ну то есть он может воздействовать на психику человека, потому что достаточно убительно говорит о его близком человеке. Он доносит какую-то информацию, Абсолютно которую верно. человек совершенно точно знает. Абсолютно верно. Еще и действует ночной фактор. фактор как это работает? Как это работает на самом деле? Ну то есть это... Ведь преступник откуда-то получает эту информацию. А в 90% случаев преступник надеется все-таки на то, что в ночное время человек сонный, и для него не важен даже факт некоторых мелочей, он не обращает на них внимания. Он обращает внимание только на то, что его родственник беде ему необходимо помочь. Абсолютно забивая прописные истины о том, что А. Можно позвонить э, своему родственнику, Б. Можно позвонить своему защитнику, можно в конце концов позвонить э, в тот город дел милиция о котором идет речь в телефонном звонке, и узнать, действительно ли задерживался и доставлялся туда его родственник. И исходя из этого, пользуясь вот таким, скажем так, мелким психологическим приемом, преступники завладевают денежными средствами. Вот такая ситуация. Хорошо. Скажем, из того опыта, который уже наработан по, по раскрытию этих преступлений, например, на территории Украины вообще, на территории Николаевской области, ну, если можно, такой вот, я не знаю, социальный портрет преступника. Кто эти люди, которые, пользуясь современными, ну, скажем так, достаточно такими уже, в общем-то, модерновыми технологиями, да, могут втираться в доверие и совершать такие преступления? Ну, социальный портрет следующий. Это в основе своей студенты, либо молодые люди, которые достаточно на «ты» с компьютерной техникой, э -э, вплоть до того, что могут сами писать программы. И указанные люди, соответственно, имея доступ к сети интернет, имея определенные навыки общения с компьютером, могут позволить себе путать следы, делать так, чтобы их потом было очень тяжело найти и, соответственно, уходить в доверие гражданам. В частности, недавно отделом был задержан преступник 18-летний, который начал свою преступную деятельность еще будучи несовершеннолетним и на протяжении достаточно длительного периода времени под видом продажи дешевых китайских аналогов мобильных терминалов определенных известных брендов предлагая их на одном из интернет-аукционов, завладел порядка 200 тысячами гривен наших граждан, причем потерпевшие были со всей Украины. На данный момент у нас установлен уже 71 факт преступной деятельности указанного человека. На данный момент ведется следствие в корабельном райотделе города Николаева. А поскольку вот, собственно, ну, я не знаю, там, интернет, технологии, компьютерные технологии, достаточно быстро прогрессируют, я так понимаю, что молодые люди их достаточно быстро могут осваивать, а вот законодательство по противодействию этим, скажем так, действиям, деяниям, оно успевает в ногу со временем идти? Насколько, скажем, вы и ваши подчиненные вооружены некой законодательной базой для того, чтобы противостоять этим преступлениям? Законодательная база есть, но она больше общего, носит общий характер. Это новый принятый недавно уголовно-процессуальный кодекс, в котором, в принципе, даны нам очень большие полномочия, равно как и адвокатам, соответственно, то есть есть состязательность сторон. Кроме того, есть конвенция о борьбе с международной киберпреступностью, к которой Украина присоединилась также в прошлом году. И на базе МВД Украины и нашего управления в Киеве создан национальный контактный пункт по борьбе с киберпреступностью, который взаимодействует с 60 странами, мы можем обмениваться информацией своими западными коллегами, получать определенную информацию, в том числе информацию, касающуюся участия в социальных сетей, имейл-адреса, собственников имейл-адресов, собственников IP-адресов. Я хотел бы сказать, что преступники зачастую полагают, что они невидимы в интернет-пространстве, однако нет ни одного действия, которое совершено в интернете, которое бы не осталось незамеченным. Везде сохраняются следы. И это помогает правоохранителям всех стран. Только ли компьютеры или, скажем, ну я не знаю, вот широкое распространение в последние годы, это пластиковая карта получилась. Сегодня там некоторые банки даже уже там школьникам, ну, абсолютно детям уже предлагают разнообразные программы и их родителям, э, которые позволяют ребенку иметь там пластиковую карту, осваивать некие технологии, работать там с банкоматом, учиться обращаться с деньгами и так далее. Что уж говорить про людей старшего возраста? Пластиковая карта может быть объектом такого преступления, соответственно, ее владелец? Зачастую, в последнее время, да. Э, ни для кого не секрет, наши дети сейчас, наверное, лучше разбираются в технике и в мобильных телефонах, чем мы сами. Э, равные преступники идут ногу со временем. Пластиковая карта, я хотел бы, чтобы наши граждане относились к пластиковой карте как к реальным деньгам. Поскольку э, те деньги, которые лежат на счету, и заключены в этот маленький кусок пластика, они сравнительно доступны для преступников при наличии соблюдения некоторых условий со стороны преступников. А именно, наши потерпевшие зачастую достаточно относятся к пластиковой карточке, которую они обладают, как куску пластмассы. Это не так абсолютно. На пластиковой карте есть очень много реквизитов. Есть номер самой карты, номер банковского счета. Сзади на пластиковой карте есть магнитная лента, которая несет на себе всю информацию, касающуюся счета, кодов доступа, равно как и CVV2-код который вообще никому не должен быть известен. Наша же потерпевшая может быть по малодушию, а может быть просто по доверию, зачастую позволяют себе сообщать в разговорах с неизвестными лицами, по мобильной связи, не видя человека вживую, номер своей пластиковой карты, иногда и пин-код доступа к этой пластиковой карте. Соответственно, потом удивляются, почему где-то в Таиланде со счета человека были сняты денежные средства. Поэтому необходимо относиться к пластиковой карте, где бы вы ни находились при расплачивании ею в супермаркете. Если вы оплачиваете какой-то товар, купленный в бутике или в магазине, либо оплачиваете э, ужин в ресторане, вы должны относиться к пластиковой карте и к информации, которая на ней заключена, как действительно к деньгам, которые лежат на ней. Скажем так, из работы вот непосредственно на территории Николаевской области, ну какие максимальная сумма теряли люди, когда вот проявляли такую неосторожность с реквизитами пластиковой карты? Самый простой способ. 80% наших потерпевших носят в портмоне, в кошельке, в сумке вместе с пластиковой картой пин-код. То есть, теряя кар... то есть, теряя, вот скажем, этот так. Аксессуар... То есть, если преступник завладевает сумкой, портмоне человека и имея доступ к пластиковой карте, он фактически сразу имеет доступ и к пин-коду. То есть ему не надо даже мудрствовать лукаво, он сразу может снять денежные средства, пока человек не заблокировал счет свой. Равно это самый простой способ. Есть способы, отличающиеся, скажем так, определенными модерновыми решениями, такими как, допустим, специальные устройства используются преступниками для считывания магнитного кода с магнитной лентой, которая находится на пластиковой карте. То есть человек, расплачиваясь где-то этой пластиковой картой или оставляя, передавая ее кому-то для того, чтобы ею рассчитались по безналичному расчету, можно допускать, что преступники, используя специальные приспособления, могут считать эту, пинку, эту магнитную ленту и после этого, используя всю информацию, которая у них есть, используя технологию белого пластика, фактически создать дубликат этой карты и потом при помощи этой карты обналичивать. Мы такое средства. мы такое видим в кино. Это на самом деле вот так это, это доступно. Это на самом деле есть. Это здесь у нас и посетить. это также пришло в Украину. Поэтому, и в Николаев. Абсолютно. Поэтому даже когда вы находитесь возле банкомата и вводите пин-код или вас просят ввести пин-код при расплате карты в супермаркете, будьте добры, не думайте, что на это будет сильно обращать внимание, безопасность превыше всего. Сделайте так, чтобы никто не видел, какой пин-код вы вводите, а также не передавайте пластиковую карту в руки другим лицам и, соответственно, не сообщайте никому, кто бы это ни был, вам Зачастую звонят, последний случай звонят и представляются сотрудниками службы безопасности банка. Говорят, что надо пополнить кредитный лимит, у вас не проходит там счет, у вас как-то заблокировалась карта, пожалуйста, сообщите номер карты и номер доступа к ней для того, чтобы мы ее разблокировали. Люди, не подозревая ничего, сообщают все эти данные, после чего деньги уходят со счета, люди обращаются в службу безопасности банка соответствующим заявлением. Банк разводит руками и ссылается на пункт договора, в котором написано, что указанные данные являются конфиденциальной информацией и не подлежат разглашению и передаче третьим лицам. Я могу ошибаться, но я могу также так допустить, что ну вот, э, э, наличие пластиковой карты у людей старшего возраста, то есть пенсионеры являются потенциальными жертвами таких преступников, ну, как, как правило, или нет. Или то, что называется, этому подвержены все возрасты: от ребенка до пенсионера. И вот есть какая-то том что кто при... чаще всего становится жертвой вот, скажем, неких манипуляций с пластиковой картой. Дело в том, что преступникам абсолютно все равно. Кто более доверчивый, с кем проще вступить в такой вот преступный контакт? Практика показывает, что большинство наших граждан абсолютно не задумываются, когда сообщают указанные данные, о которых я говорил ранее преступникам, о последствиях, которые могут наступить. И это могут быть люди любого возраста, начиная от 18 лет и заканчивая 70 годами. Поэтому еще раз хочу обратиться ко всем и сказать о том, что относитесь к пластиковой карте как к реальным деньгам. Ну вы бы передали карточку, на которой лежит 3 или 4 тысячи, либо ваша пенсия полторы тысячи, постороннему человеку, для того, чтобы он с нее взял, отобрал себе 200 рублей, а вам отдал сдачу. Ну, наверное, вряд ли. Вы при этом хотя бы присутствовали. Поэтому к ней надо относиться. Я как цель. человек, который пользуюсь, пользуюсь банкоматом там периодически, я сам был участником ситуации, когда ко мне подошел пенсионер и попросил, дал мне свою карточку, попросил, сынок, сними мне, пожалуйста, какое-то количество денег, я не вижу там, чего-то там не вижу. И он говорит мне пин-код, поэтому да, действительно, это есть реальная жизнь. Это есть реальная жизнь, хорошо, что пенсионер попал на вас. Да, на безусловно. Хорошо. Ну, вот то, о чем мы говорим, это касается физических лиц. Так то точно. есть некие манипуляции там происходят, там пугают то, что родственник попал в неприятную ситуацию, либо просто завладели информацией, касающейся пластиковой карты. Предприятия, вот есть, скажем, в Николаевской области, либо в Украине факты, когда предприятия становились, их расчетные счета становились, скажем так, объектом манипуляции преступников. Последнее время, последние месяца три, Украина буквально подвержена так называемым взломом системы клиент-банк. Многие предприятия, дабы ускорить процесс платежей, вынуждены, может быть, ну почему вынуждены? Они Банки активно предлагают. Идут в ногу услугу, со временем, да. Да, заключают договора с банками на обслуживание посредством учения системы клиент-банк. То есть деньги переводятся, не выходя из офиса, на счета тех предприятий, с которыми ведется торговая деятельность. Соответственно, доступ к этой системе клиент-банк имеют в основе свои бухгалтера, системные администраторы, которые работают на предприятии. И в один прекрасный момент бухгалтер замечает, что у меня платежное поручение было номер 84 на перевод полумиллиона. А следующее я печатаю, оно у меня уже 86. А где же 85? -е? Оказывается, в этот небольшой промежуток времени была взломана злоумышленниками, хакерами в основном взламывается система клиент-банк, после чего фактически злоумышленник завладевает доступом к вашему компьютеру и спокойно переводит с вашего счета от 100 тысяч и до 40 миллионов, как показывает практика по Украине, на счет фирмы, которая открылась буквально два месяца назад. Соответственно, люди несут огромные убытки. По Николаевской области за последний месяц только три таких случая, когда были взломаны системы Клинбанк, разные формы собственности предприятий, и деньги были перечислены со счетов предприятий в общей сумме более полумиллиона гривен. Мы также ведем большую профилактическую работу с предприятиями, с представителями юридических лиц. На что она обращена? У нас есть некий механизм противодействия. Мы плотно очень сотрудничаем с, фон, с службой финмониторинга Украины государственной, которая позволяет нам блокировать перевод этих денежных средств на счета этих подставных фирм, фирм, через которые потом эти деньги обналичиваются. Ну и благодаря этому нам удалось 340 тысяч сразу заблокировать, а на 150 тысяч буквально в течение суток наложить арест. А как это работает? Вот предположим, я бухгалтер, который видит, что вот что-то произошло с расчетным счетом какие должны быть дальнейшие действия? Первое, самое необходимое, почему нам удалось так быстро сработать, к нам обращались сразу непосредственно в наш отдел. Обращаются руководители предприятий, мы сразу же Готовим письмо на службу Держфинмониторинга Украины, которая в этот же день блокирует черта. Кроме того, мы взаимодействуем со службами безопасности банков, обоих банков, которые принимают участие в операции то есть банка непосредственно потерпевшего и банка той фирмы, на насчет которой переведены деньги. При помощи их мы также останавливаем движение денежных средств. Но сообщение должно быть сразу же. После этого мы, конечно, мы изымаем уже технику, проводим непосредственно экспертизу дабы установить непосредственно лиц, которые вмешивались в деятельность компьютера, в систему Клинбанк, фактически взламывали его. А поскольку киберпреступность это преступность, носящая транснациональный характер, это даже не региональный характер, а транснациональный, у нас Взломщики могут быть из Германии, из, Америка... из Соединенных Штатов Америки, соответственно люди, которые пользуются не только своими домашними компьютерами, а используют специальные технологии прокси-сервера для того, чтобы скрыть свои следы и запутать. Но у нас То есть... есть Украина становится частью глобального мира и это несет не только плюсы, но и минусы. И Это может коснуться каждого из нас. Я правильно понимаю? Я могу сказать, что интернет несет как положительные моменты, так, конечно, и негативные. И... Родителям тоже надо смотреть, я хотел бы тоже об этом сказать, с кем ваши дети дружат, с кем ваши дети общаются. Мы понимаем, что социальные сети вроде общения это хорошо, но наши дети забыли, что такое общение вживую, общение на улицах. И зачастую наши дети становятся... Раньше этого боялись, на самом деле. С кем общается твой ребенок во дворе? Пожалуйста, посмотри. Так раньше говорили. Теперь надо говорить, с кем общается твой ребенок в социальной сети. Абсолютно, абсолютно. Потому что дети становятся жертвами нападок со стороны педофилов, людей, которые совершают определенные развратные действия в отношениях. И, соответственно, моральное здоровье нации может находиться под угрозой. Поэтому родители... А такие факты регистрируются в Николаевской области? Такие факты были в Николаевской области. Мы проводили определенный ряд оперативно-розыскных мероприятий, направленных на установление. У нас были задержаны группа педофилов, которые уже на данный момент отбывают наказания Судами назначены достаточно длительные сроки. А последний факт – это мы взаимодействовали с крымскими коллегами, где был установлен мужчина 35 лет, который в интернете, на различных форумах, предлагал вступить в половую связь со своей восьмилетней дочерью желающим. Соответственно, и он был установлен, наш, нами информация была передана в глав Крыма, и крымчане в конце концов его установили, сейчас он арестован, ведется следствие, я думаю, понесет заслуженное наказание. То есть на самом деле достаточно безобидно. На самом деле, это да, это очень наших... страшно, да. То, что происходит. Поэтому я считаю, что милиция сама справится не в состоянии. Нам однозначно нужна помощь людей. То есть, если люди будут обладать какой-то информацией, либо иметь на руках факты о том, что в отношении их ребенка были попытки совершения указанных действий, либо дети, не дай бог, стали жертвами указанного преступления, необходимо сразу обращаться для того, чтобы мы могли фиксировать непосредственно электронные следы преступника, и он понес заслуженное наказание потому что самое святое в нашей жизни – это дети. Хорошо. Куда обращаться? Просто телефон 102, либо есть и другие какие-то, я не знаю, координаты, куда можно, скажем, оперативно обратиться? Есть телефон, наш рабочий телефон 53 14 06. Кроме того, мы находимся в центре города Николаева, мы располагаемся на четвертом этаже здания Управления государственной службы охраны. Адрес улица Шевченко 52. Это пересечение с Адмиралом Макарова, если не ошибаюсь. Это пересечение с декабристов. Декабрис, то есть буквально от УВД на расстоянии двух кварталов можно обратиться сразу к нам, либо на 102, что оперативно будет также нам будет сообщено, и, соответственно, мы примем меры. Но в любом случае, Вопрос, нет. я прошу прощения, важный, хоть может быть и деликатный для вас, как для человека в погонах. А могут э, граждане, которые обращаются, стараются обратиться быстро, рассчитывать на то, что и реакция правоохранителей будет быстрой на самом деле? На данный момент министром провозглашен лозунг, который является девизом для всех милиционеров, это «Людина по надусе», «Человек превыше всего». И наша основная задача, как бы это ни звучало, может быть пафосно, я кровно заинтересован, чтобы человеку был возмещен ущерб, в первую очередь. И потому что нашего человека, как показывает практика, в гораздо меньшей степени интересует, понесет ли преступник наказание и будет ли он привлечен к уголовной ответственности, либо лишен свободы, или останется на свободе, его интересует, чтобы, были возмещены, чтобы был возмещен материальный и моральный ущерб. Что же касается случаев, когда есть только моральный ущерб, соответственно, мы будем вместе работать для того, чтобы добиваться справедливости, и люди понесли заслуженное наказание. И никто не останется неуслышанным, это я гарантирую. Хорошо. Ну и подводя итог разговору, может быть еще так, то, что называется, несколькими штрихами, как не стать жертвой киберпреступления? Вот несколько правил, которые нужно, то, что называется, зарубить на носу. Для юрлиц по системе клиент-банк обязательно смотреть договор с банком, может быть, подключиться к услуге мобильный банкинг, чтобы приходили непосредственно сразу сообщения на мобильный телефон главы юридического лица, и он видел, куда уходят деньги, для того, чтобы вовремя мог обратиться в банк. Раз, второе, проверять кадры, однозначно кадры решают все, необходимо проверять людей, которые имеют доступ, им надо безоговорочно доверять. Что касается обычных людей, пользуйтесь проверенными интернет-магазинами при покупке товаров, пользуйтесь таким правилом, как наложенный платеж. С ними работают большинство перевозчиков, почтовых перевозчиков. При получении товара, во-первых, вы можете отказаться от получения указанного товара, составив акт об этом. Вы можете на вас распространяется требование закона, вернее, на продавца распространяется требование закона о защите прав потребителей в течение двух недель, вы можете его вернуть, и, соответственно, вы можете оплатить его, только подержав в руках. Что касается детей, я уже сказал, уважаемым родителям необходимо все-таки смотреть, с кем ребенок общается. Ну и то, что касается также многих из знаков, владельцев пластиковых карт, также необходимо Внимательно относиться к розпространению інформації, которая конфиденциально касается. Скажем карта. так, не давати ее никому. Хорошо. Валерій Борисович Коба, начальник відділу боротьби з кіберзлочинністю УМВС України в Миколаївській області, був нашим гостем та відповідав нашему питання. Дякую за найкращі успіхи вам. До побачення. Дякую.